Наледь давануло конкретно. Все позатопило, всю дорогу затопило. И как назло мост разобрали. Ну ничего, вот здесь можно проехать. Поехали. Везде наледи поперли. Да нормально, не очкуй. Новый пуп вырос. Вижу, ого, поднялся, а. Дрова сменили. О, у нас. А, вон объезд же, блин. Бэтмен, блин. Легче, блядь, по целику, сука, ездить, блин. Володя, куда я ехал? Не, вода-то где? Ёпа-ма. Все. Капец, блин, удочка сломалась, пока тянул. Но все-таки я его вытащил. Хотя не получилось заснять. Потому что место, блин, на камере, блин, кончилось, блин. В самый подходящий момент. Как обычно. Да. Еще зашел сегодня в магазин, думаю, удочки надо новую купить. Накаркал. Че, клюет? А нет, скорее всего, просто там промыло этот перекат. Ну и вода упала. Перекат промыла, вода упала. Нихуя даже не щипает, блин. Во. Такой же, как у меня, да? Да нет, у тебя Побольше? побольше. Ничего, нормально. Что, сразу взял или пощипывал? Пощипывал, блин. Еле-еле, блин, что-то тюк-тюк-тюк-тюк. Нормально.
О. Ну ничего, сегодня маленько есть. Налим сегодня есть маленько. Берет-то пиздец, бабах. Бабах. Что там? Вон-ка, бля. Щипал до этого или сразу взял? Фу, насрал, блядь, воняет. Скотина. Прикинь, обгадил, блядь. Ёб твою налево. Фу, блядь. Нормально. Охуеть, я думаю, что так воняет, а? Смотри, что, говно. Нормально. Нормально-то, блядь. А? М? Кого нет? Видео снимать. Беспонтовые итоги рыбалки, блядь. Ну да. Налим мелкий и нету практически, да? Во, два. Ну, я-то на 3 килограмма вытянул, Свети, нормально. блин. Итоги рыбалки. Что, 3 налима. Мелкий. Силен ты в математике, блядь. 3 налима, блядь. У тебя стекло грязное. Так я ехал теперь-то. Чем могу разбомбили, блядь? Блять, нихуя тут разъездили, ага.